топ-5 проекторов до $400 на осень 2025 года для дома, ярких, из Китая и с достаточно хорошим качеством изображения. Здесь не идет речь сейчас о DLP, либо там о каких-то лазерных проекторах, обыкновенные LCD проекторы, и тут уж тема такая скользкая, сейчас мне напихают в комментариях 100%, но я буду обсуждать то, что видел сам, то, что щупал своими руками, оценивал качество картинки, оценивал качество калибровки и, конечно же, делал обзоры, потому что ссылки на все проекторы, на проверенных продавцов, на промокоды, если для aliexpress.com, на скидку и плюс на обзоры всех этих проекторов лежат в описании под видео. А мы с вами начинаем на канале Технозон. Поехали! И начинаем мы, конечно же, с 5-го места. Но перед этим, пожалуйста, подписываемся, нажимаем колокольчик, чтобы не пропустить наши дальнейшие обзоры. Но на 5-м месте у нас Avericom EG710W 4K, как бы написано проектор, хотя это 1080p. Они, конечно, маркетологи по-хитрому. Все проекторы в этой, скажем так, пятерке будут нативными Full HD, но с поддержкой декодирования 4K в том или ином виде. В данном случае очень интересный проектор за $270, ну, конечно же, дешевле с промокодом, но не так интересен. Он интересен, знаете, чем? Тем, что у него прикольная линза 155 миллиметров, и это такой себе кинопроектор больше, вот, длиннофокусный и, в принципе, с яркостью, как они заявляют, 2300 ANSI люмен. Очень неплох звук, здесь звук просто шикарный, я прямо вот сейчас читаю 1.20, я прямо вспоминаю, можете посмотреть мой обзор, звук там действительно отличный. 30 тысяч к одному контраст и поддерживает HDR. А вот здесь вот начинаются у нас уже какие-то компромиссы. Дело в том, что 4К декодирование HDR он, конечно же, поддерживает только на внутреннем плеере. И вот, несмотря на все его классно заявленные характеристики, он на 5-м месте, потому что, ну, блин, извините, за $270 не сделать нормальную внутрянку, честно говоря, будет обидно. То есть, была бы нормальная внутрянка помощнее, было бы классно. А так, получается, вы берете для него внешнее устройство, например, там ТВ-бокс, либо компьютер, да, подключаете и смотрите с него, ну, а там уже о каком 4К декодировании, либо об HDR идет речь, да, в принципе, ни о каком. Проектор неплох, с жесткого диска можно смотреть фильмы, очень яркий, классный. У него есть, конечно, у всех этих проекторов, которые здесь представлены, есть автофокус, есть автокейстон, но зачастую автокейстон приходится отключать, потому что бывает криво выставляют, хотя автофокус уже, в принципе, научились китайцы делать очень неплохо. А здесь, кстати, еще обход препятствий и все остальное. Интерфейс, кстати, полная акуана, откровенно говоря. Не очень мне нравится интерфейс. И тут у нас есть Mirroring, Wi-Fi 6, достаточно слабенький. И вот... знаете, чем он интересен? Тем, что он не такой шумный, и плюс у него есть защита от пыли. Стандартный набор вот этих вот интерфейсов, и он большой. Он реально большой. Ну, 5-е место. Советую посмотреть мои, в принципе, обзоры. Мой обзор на этот проектор. А вообще еще прошу вас написать в комментариях, каким проектором пользуетесь вы. И вообще, из какой страны вы меня смотрите. Уж очень интересно посмотреть. 4-е место. Буквально недавно делал про Gaga PG610W, новиночка, и он шикарен всем своей яркостью, да и ценой. За $218 я ему, в принципе, простил, скажем так, в слабенькую внутрянку. Хотя формула памяти 2х32, слава богу, китайцы перестали ставить 1 гигабайт оперативной памяти, потому что он совсем ни хрена не работает. Но очень неплох в плане своей яркости и качества картинки. И обычно в таких проекторах ставят, кстати, у него закрытая закрытая система защиты от пыли, то есть вам не надо морочиться о том, что у вас там допустим, на матрице будет пыль, там придется что-то морочиться, открывать, как-то чистить. Нет, здесь все закрытое, все отлично. Теперь дальше. 2х32, 25 тысяч люмен заявленных, но не путайте, ANSI люмены, оптические люмены, либо люмены замера потока, у них там вообще сам черт с ногу сломит. Хотя принят стандарт ANSI, единого межотраслевого стандарта так и не приняли. То есть уже сказали бы, допустим, как там замеряют скорость интернета в мегабитах, да, вот взяли бы и сказали, будем мерять все в ANSI. Нет, а меряют все в визуальных люменах, в оптических, там разница, я вам скажу,
скажу, разница большая, потому что одни меряют на лампе, другие меряют световой поток, а третьи меряют в ANSI, да, там, своими методиками. И получается, у нас одни заявляют одно, другие заявляют другое, но проектор действительно яркий, классный, при том, что он Full HD чистый, 20 тысяч к одному контраст, Bluetooth 5, заявлен MEMS, но я MEMS так и не встретил ни в одном из этих проекторов, но у нас здесь есть HDMI и RC, можно подключать, 5.1 звук, есть автофокус, автокейстоун, автообход препятствий, он калибруется по яркости, контрасту и всему остальному. Кстати, все проекторы этой пятерочки калибруются. Есть поддержка HDR10, но опять же я вам скажу, что все это на внутреннем плеере. Хотя внутренний плеер здесь, ну, такой себе. Опять же, вот эти вот дурацкие 1 гигагерцовые процессоры, куда они их пихают, непонятно зачем. И звук, я вам скажу, был хотя и неплох, но хотелось бы получше. Один из хороших звуков был конкретно в Evericom. Неплох. 4 место. Tauinger Q12V. Сейчас многие скажут, что он должен стоять на первом либо на втором месте, но нет, на третьем месте Tauinger вообще, если так я его Tauinger называю. Потому что есть навеивает немецкое произношение. Ну да ладно, 293 бакса и проектор действительно бомба-пушка. Тут уж, знаете, как говорить о том, что там третье место хуже, чем первое, либо второе, вообще тяжело. Потому что по факту первая тройка это равнозначные проекторы, равнозначно классные, и он действительно неплох. Он яркий настолько, там 2800 ANSI люмен. Действительно, очень крутая картинка. Ну давайте сейчас откроем, я вам покажу. Я советую, вот знаете, вот я сейчас, конечно, все это кратко объясняю, но советую вам переходить и смотреть мои обзоры. То есть я там все это разжевывал. Ну, здесь 2х64, бывают разные версии. Попадались мне версии 2х32, потому что я видел этот же проектор в исполнении Fixed-Tone. Тут заявляют 3х128 память, у меня была 2х64 в той же версии Q12W. Ну, как-то так, там надо разбираться, черт сам ногу сломит. Хотя я бы советовал не морочиться и подключать к нему внешний проигрыватель и не ломать себе голову. Неплох. Даже неплохо работает на внутреннем плеере более-менее. У него 3 спикера, басовая диафрагма, и звук тут действительно просто невероятный. Как для проектора такой среднебюджетный хороший телевизор с поддержкой HDR. Что меня тоже порадовало, есть у нас автофокус, 4-точечный автокейстоун, и у нас автоматический обход препятствий. Неплох проектор, подходит для всего, для кино. У него закрытая система, антидаст, то есть не появляется там никакой пыли. Есть скрин-мирроринг, и он, в принципе, видите, можно его до 200 дюймов растянуть. Хотя все эти проекторы, являясь такими вот достаточно мощными по яркости, дают большую картинку. Хотя, ну вот не вижу смысла там больше 150 дюймов чего-то растягивать. Киноэффект дома вы все равно получите. А вот первые 2 места у нас зависят, в принципе, знаете чего? От ваших предпочтений. Первые 2 места я бы их, знаете, как ранжировал? Для тех, кому важны сертифицированный Netflix проектор полностью с Google сертификацией, то для него 2 место будет первым, а для тех, кому важны большая яркость и большая такая, знаете, функциональность, независимо от сертификации Google, то тому будет 2 местом. Ну, короче, вот для каждого 1 место будет своим. Но на 1 месте у нас стоит Tandil TD98 Pro и OneBoo X5 Pro. То есть OneBoo X5 Pro я ставлю 2 место, за $290 вы получаете действительно неплохой проектор. Хотя тут не такая сумасшедшая яркость, там 1100 ANSI люмен, но это честные ANSI люмены, потому что я его покупал в Украине на украинском сайте, хотя он есть на Алиэкспрессе, и ссылку для Украины и на промокод для Украины тоже закину в описании под видео, там все это есть. Там вопрос в том, что здесь iMlogic S905Y4, полностью сертифицированный проектор по факту. С 1100 ANSI честными люменами, неплохой звук, не скажу, что самый лучший на рынке, но это тот продукт, который меня действительно порадовал. То есть я покупаю один проектор, и мне больше ничего не надо. Он мне настолько сильно запал в душу, на нем можно играть. У него достаточно низкая задержка. Кстати, и у Y710V, и у Progaги, и у Tauinger достаточно низкая задержка. Я бы не сказал, что это подойдет для киберспорта, но для обыкновенного обывателя достаточно нормально. Мы во всех наших тестах делаем обычно замеры в миллисекундах задержки реакции от внешнего устройства по типу PlayStation 5. Но этот проектор прям запал в душу.
То есть нативный 1080p, 26 дБ. Он очень тихий, с хорошим, с действительно хорошим звуком, с монтированным хромкастом, достаточно яркий. И это уже ближе к брендовым проекторам, которые вышли на международный рынок. То есть они, допустим, продаются не только в Китае. Вот это самое интересное. И для меня он вообще на первом месте был бы, если бы не было бы TD98 Pro. Это, конечно, за $326, и это один из самых продаваемых проекторов сейчас на Алиэкспрессе. Это какой-то монстр. Я вам объясню. У этого проектора 3000 ансилюмен. Яркость, у него хорошее качество. Практически у него нет линзирования. Как они его добились, я, честно говоря, так понимаю, что не линзы игрались. Но тут есть один интересный вопрос. Если, допустим, в Эврикоме они уходили от эффекта линзирования за счет того, что делали небольшой оверскан, то есть они просто-напросто сузили отображаемую часть за пределами линзирования, то здесь они смогли добиться, скажем так, отсутствия линзирования именно какими-то оптическими средствами. 30 тысяч люмен, 3000 анси, как они заявляют, 30 тысяч люмен, так они, знаете, от фонаря, наверное, написали. Память у нас 2 на 32, ну там идет 1,5 плюс 32, полгига на систему они отъели. Смотрите, у них 15 ватт, 2 динамика плюс басовая диафрагма. Звук просто шикарный. Звук просто шикарный. Поддерживает ARC, можно подключать к нему, допустим, ресивер 5.1. Поддерживает игры, ну, как они, фреймрейт синхронизация есть, поддержка игр. Не знаю, насколько она работает, либо нет, но поиграть на нем действительно можно. Есть мемс какой-никакой, хотя, опять же, я мемс не вижу. Если вы видите, напишите мне, пожалуйста. Контраст 26 тысяч к 1. И проектор просто сумасшедший. У него лампа повышенной мощности, имеется в виду лампа повышенного срока службы, 100 тысяч часов заявленных. У него есть автофокус, Wi-Fi 6, и это проектор, для которого не нужно иметь внешнее устройство. У него классный проц NTK на Cortex A73, Smolid G52 GPU, у него 6D Keystone, и вы просто-напросто на внутреннем плеере получаете у самого медиатека, во-первых, картинка классная, то есть если там брать старые вот эти вот хай-силиконы, которые они туда пихают, там V100, V200, да, поколения, то они хоть и имеют какую-то картинку, но МТК дорисовывают просто шикарно. И это одна из лучших картинок в проекторах до $400, которые я встречал. То есть для меня, вот я вам скажу, не хотите мороки там с внешними устройствами, хотите там Netflix, хотите все в одном устройстве, OneBlue X5. 1100 ансилюмен нативных, реальных европейских ансилюмен. Либо вот китайский Tandil TD98 Pro, это просто вот сейчас лидер топ-продаж, люди очень сильно его покупают, и действительно проектор меня поразил. Я советую посмотреть мой обзор, я прям был вот удивлен. То есть когда мне его только-только прислали, я такой, блин, ну TD98, что там могли сделать нового? Сделали. Основное это проц, яркость, качество картинки, он хорошо калибруется, у него хороший звук, и для меня это, честно говоря, вот создать дома эффект хорошего кинотеатра, в принципе, можно. Отлично. 4К декодирование, суперовый проект. Мои рекомендации есть, с вами был Бабл на канале Технозон, ссылки все в описании под видео. Пока.